Добавляем нить другого цвета. Первую кромочную снимаем. В зеленой нитке оставляем хвостик. Зажимаем его между пальцами. Натягиваем нить и начинаем провязывать по рисунку. Этот хвостик подтягиваем, чтобы петелька была ровненькая. Эту ниточку натягиваем тоже, чтобы петля была ровная. В общем, все нитки подтягиваем. Так. Если нужно добавить еще одну нить, делаем это аналогичным образом. Вставляем хвостик, первую снимаем, эту натягиваем, так, и начинаем провязывать. Так, здесь образовалось много разных цветных хвостиков. Их нужно спрятать с помощью крючка. Вот так, берем этот хвостик. И здесь эту ниточку обрезаем. Все.